Чикброски, и сегодня мы смотрим Хеннесси, Клава Кока, Костер, премьера клипа 2020. Опоздал немножечко, не было времени, ребяточки, так что записываем сейчас. Давайте позырим. Только костер. Я, кстати, слушал просто песню Клава Кока и Хеннесси, типа Костер. Можете также заценить у меня на канале. Тишина. Поэтому сегодня мы будем оценивать чисто видеоряд. Кому интересно именно послушать, как я оценил песню, тоже у меня на канале есть этот видос, посмотрите. И, кстати, на каналчик не забываем подписываться, там до 1 миллиона 2 подписчика осталось. Руки мои греют тебя, все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. Других людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Только костер. Ну я понял, типа все будет снято на природе, потому что песня именно про это. И тишина, руки мои. Ну, очень красивая картинка, если честно. Тебя все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Я... Нихера не понял, типа, они будут... Чё? Ну вы поняли, да, я думаю? В чем прикол, да? Или нет? Я пока что я нихера не понял. Но у меня догадочка есть. Да ну нафиг. Типа, он будет с Клавой Кокой, а он будет с ней, да, получается? Как болит, ой, ноет как. Я из кожи вон, но все тебе не так. Да по ниточке, помаленечку добиваюсь тебя, как птица семечка. Ты на светофоре, а я просто прохожий. Видимо, люди в поиске себе похожих. Разглядел тебя среди тысячи костров. Ну и наломали дров. Только костер и тишина, руки мои греют тебя. Блин, мне интересно, где это они снимали? Ну, в Сочи, наверное, такие горы, или где? Я реально не понимаю. Все разбрелись. Вау. Паром домой. Не уходи, останься со мной. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Моя не трезвое сердце вроде бы стало биться, но что-то не хватает, чтобы в тебя влюбиться. Мы ищем счастье где-то, хотя оно так близко. С влюбленным взглядом с тобой рядом. Пацанчик потерялся, видели? Скажи, что чувствуешь, я так хочу тебя сделать счастливым. Ты не пытаешься быть кем-то и говорить красиво, а хочешь помочь. Как, да, вот это вот момент, просто послушайте, как она красиво это сказала. Я тоже в этом акценте делал на прошлой реакции. Ты не пытаешься быть кем-то и говорить красиво, а хочешь помолчим, а хочешь потанцуем. Зачем мы развели костер, который вновь задуем? И тишина, руки мои греют тебя. Все разбрелись по парам домой. Не уходи, останься. Я расскажу, о чем сердце стучит. Пьяный пацан, он ведь неисправим. У многих людей любовь взята в кредит, а моя без тебя, ой, как болит. Ой-ой-ой-ой-ой. Я нихера не понял, они встречались, типа, изначально, или нет, я ничего не понял. Ну, в моменте клипа, я не имею в виду, не в реальной жизни. Ну, наверное, да. Ну, как-то так завершилась наша песенка. Мне клип, кстати, очень понравился, реально.
такой именно не городской клип, а именно на природе снято. Смысл тоже, я понял смысл клипа, надеюсь, напишите в комментариях, понял я его или нет. Мне очень понравилось, если честно, реально. Очень хороший клип, очень хорошо снят. Всем спасибо за просмотр, братва. Всем пока, на каналчик не забываем подписываться. Повторюсь, 2 подписчика до миллиона. Чё, да подпишитесь, ёпта, братва, гэнг-гэнг. Пока, see you later, bro.